Ну вот, закончили камин. Теперь нужно сделать ему облицовку. Сюда вот вовнутрь надо будет что-то придумать. Ну, есть, конечно, мысли одни по поводу портала. Будут реализованы. Здесь, скорее всего, либо будет оштукатурено, либо будет плитка. Там будет видно. С точки зрения того, что за камин, как и что, я вам потом расскажу. Ну вот пока что мы снимаем видео по поводу портала. Ну, начало как бы, да, как и что нам делать с порталом. Да, кстати, спрашивают по поводу странностей в камине. Но странностей никаких нет. Первое, это, естественно, воздух, который должен быть. Иначе камин не будет работать, а будет у нас только дымить. Поэтому, так как камин воздух потребляет, то к нему воздух должен приходить. Либо придется открывать вам форточки и постоянно будет сквозняк. Либо дым. Поэтому делается отдельно подвод воздуха для камина. Забирается с улицы. По поводу топки потом скажу. С левой стороны у нас, естественно, труба, которая заканчивается конденсатоотводчиком. Здесь у нас как устроено. В камине же нельзя сделать напрямую, да? Если вкратце, из топки выходит разгонный участок, поворачивает в колено, обязательно под углом 45 градусов, прямой лучше не делать, иначе дымить будем. Поэтому разгонный участок, колено и наверх. А вот ниже, то, что мы видим сейчас через стенку, находится конденсатоотводчик. То есть все время из трубы все равно будет и конденсат, и мусор всякий. Если, как все делают, сделать камин просто так вот напрямую в потолок, то всю свою воду вы получите сюда. В том числе и ворон, и всяких мусор. Поэтому обязательно нужно делать отвод и конденсатоотводчик. Ну, там сбор конденсата вытаскивается. С этой стороны. А с этой стороны у нас непосредственно вот наша топка. И вот тут у нас 3 поворотных задвижечки для того, чтобы отбирать теплый воздух, который собирается вокруг нашей топки. И просто как бы нужно его использовать таким образом. Сейчас мы поднимаемся на 2-й этаж. Тут к завершению идет у нас санузел, 2-й гостевой, хозяйский даже. Вот. И вот тут у нас, как мы видим, наши трубы для теплого воздуха, который будет генерить камин. Вот эта труба в это помещении. Вот эта труба в библиотеку на 3-й этаж. А также мы, естественно, проведем ее вот туда, разойдем в эту комнату и оставим в этой комнате. Для чего? Для того, чтобы можно было не просто топить в небо, а для того, чтобы использовать тепло, которое нам будет топка делать. Вокруг себя она же с ребрышками взрывается. И дополнительно мы имеем еще вот тут теплый воздух. Теплый воздух от камина. Затопили камин, просушили помещение, заодно дали воздух теплый сюда. Будет сделано, естественно, отверстие либо тут, либо там, чтобы сюда теплый воздух попадал. Ну, собственно говоря, от топки тоже он будет идти. А также у нас воздух теплый будет проходить наверх, попадать в верхний этаж, 2 помещения, левое и правое. И на 3-й этаж в библиотеку. Вот, собственно говоря, таким образом работает камин. Не только для того, чтобы на огонек посмотреть, а все остальное в небо улетело. А так, чтобы все тепло осталось в доме.
полезно было использовано. Задача была сделать из железа практически имитацию чугуна, чтобы стопкой пересекалась. Но, в общем-то, практически так и получилось. Правда, пришлось, конечно, повыбирать способы и возможности нанесения, но резкость даже не давай. Есть ощущение, вот здесь, наверное, будет лучше видно, что, собственно говоря, сейчас она высохнет. Как бы вот добились этого эффекта. Так, что мы тут имеем? Какие-то обрезки, да? Ну, в принципе, в общем-то, по размеру-то подойдет, наверное. По длине нормально. Вот из этого мы будем делать. Декоративную отделку для нашего камина. Ну, должно получиться, наверное, красиво. Сейчас пойдем глянем, вон еще одно место есть. Может быть, там тоже железки какие-нибудь найдутся. Прикольная, конечно, дранка здесь. Очень интересная. Она практически... Прикольный проект, конечно, здесь какой-то был замучен. Замутили. Газовая труба вот так вот идет. Обходит. Это вот все, конечно, очень интересно. Да. Вот так вот как бы нависает это все. Для того, чтобы не касаться земли. Плита фундаментная плитой. Ну, что-то еще тут какой-то шняга есть. Так. Что тут у нас? Ну, тоже какие-то ржавые деталюшки. Ну ладно. То, что мы нашли в полиэтиленовой, пропиленовой трубе черной. Наверное, из нее, ну, вот из этого чем-нибудь соорудим. Будет красивый у камина. Обрамление топки. Мы уж постараемся. Ну, вот что у нас получилось. Вот одна деталь будет. И вторая деталь будет для каминной топочки. Отдраивали, конечно, это тяжело. Шло все при помощи щетки, шлифмашинки, шкурки, болгарки, ну и, конечно, всего полного лексикона русского языка, включая матерный. Затем мы все это обезжирили по швам, потому что, конечно же, сварка. Какая может сварка на объекте, где нет ни хрена ничего, даже электричество плохое. Ну, у нас есть инверторный сварочник французский, который очень хорошо даже на малых и слабых напряжениях работает. Зашпаклевали мы вот такой шпаклевкой немецкой. Это среднее зерно. Мне очень нравится. Единственное, она двухкомпонентная, с отвердителем, с которым надо все делать очень быстро. Минута-две и все. Но при этом в стаканчиках разовых. Но при этом она прекрасно все заполняет. Отлично обрабатывается потом шкуркой. Поверхность просто идеальная после нее. Окрашивать будем вот такой термостойкой эмалью, которая одновременно является еще и антикоррозийной. Может применяться как снаружи, так и внутри. Глубоко матовая, закроет оставшиеся всякие наши шероховатости, что в железе было. Железо старое. Вот даже видно, вот, все уже изъеденное. Но, может быть, это даже будет и красиво. Вот, то, что красить будем валиком, потому что кисточка оставляет полосы. Валик нормально заполняет все это. Ну и потом посмотрим, что получится.
подсветкой вот как-то матовость, наверное. Ну, наверное, видно чуть-чуть. Задача стояла сделать поверхность матовой, такой шероховатой, как у чугуна. Ну, в принципе, получилось. Хорошо видно. Раскладка верхней части. Вот так будет наверху стоять. Таким вот рисунком. Приобретаются некие очертания рисунка. Вот так вот линия пойдет. И она здесь сюда как раз попадает. Вот это вот все у нас выходит. Здесь внизу связочка. Эти все линии как бы разрезаны, да? Вот. Тут раздвоение что такое пошло. Вот это пятнышко. Ой, хорошо, прям пятнышко. Здесь легло. Прям вот. И вот тут вот эти вот соединения. Замечательно. И вот это вот все должно выйти в такое некое общее панно с вот этими всеми рисунками и направлениями. Когда вот это вот все затем уберется, мы швы, затирочку подобрали серебристо-серую, почти в тон. Вот эти вот ребра давленные, которые так вот плохо видно, но в резкости, не в резкости, да? Ну ладно, потом будет видно в тени. Когда тень падает, вот тут вот хорошо видно. Вот здесь тут ребра эти. Должно получиться, по идее, неплохо. Да. Ну вот, начало положено. Облицовка камина плиткой керамической. Пойдет потом с рисунком. Интересная плитка. У нее вот некая такая волна тут есть. Это как бы вдавленность такая, да? И она перетекает в соседнюю. При этом она не геометричная, ну, не одинаковая. Но в соседнюю попадает. Поэтому, когда коробку разбираешь, сортируешь, получается очень интересный рисунок. Долго выбирали, остановились на этом варианте, потому что она еще тень дает. Эти вмятинки, они образовывают некую еще тень, игру такую. Матовая, похоже на мрамор, по ощущениям. Затрется светлой затирочкой. Вообще будет прекрасно. Это вот вставлена уже первая часть каминной облицовки. Но проблематичная плитка белорусская. У нее при давлении при этом убегает серединка, а краешки чуть-чуть выпирают. Поэтому, собирая даже ее просто бесшовно, как бы, да, все равно есть зазоры, которые надо ловить. Самая главная проблема здесь была вот балкой, с ней поиграться. И собрать камин таким образом, чтобы каркас соответствовал геометрии плитки, чтобы мы попадали везде вот так, в ноль, как бы, да. Пока это удалось при первом старте. Ну, что в конце выйдет, будем ожидать, покажем. Всем удачи. Ну вот фактура уже проявляется. Да, интересная.
на самом деле плитка. Прям мрамор во всей красе. Ну что ж, едет дальше. Ну вот, постепенно вырисовывается картинка. И это вот то, что я когда говорил по поводу фактуры. Очень хорошо фактура играет. В сумерках, в темноте, как мы видим, при зажженном камине будет очень красиво. Ну вот, движемся дальше.